Однако замерзли ножки-то. Прям совсем сразу. Быстро как. Черт. Ноге повезло больше. Она уже в тепле. Ну вот. В общем, ничего страшного. Ну, быстро как они замерзают. Прямо ощущение, что прям заледенели уже и пальцы, и стопы. Прям сильно. Поэтому сейчас бегом домой. Наверное, надо будет принять тепленькую, горяченькую ванну. А может быть еще ничего внутрь еще. Все. Побежали. Ничего страшного. Не так все страшно. Посмотрим, что будет с моим кашлем. Надеюсь, что через неделю он у меня пройдет.